группе «Гей-парад» состоялся в субботу вечером в испанской столице. Сотни тысяч человек приняли в нем участие. По случаю мероприятия, которое ежегодно проводится в Мадриде в начале июля, сюда съехалось более миллиона туристов со всего мира. Главная колонна шествия шла под лозунгом «За права ЛГБТ во всем мире». Через центр города проследовали 50 платформ с танцующими и поющими представителями сообщества. В гей-параде приняли участие представители основных политических партий Испании. В городе были приняты усиленные меры обеспечения безопасности. За соблюдением порядка следили около 3500 полицейских. Лет назад Испания стала одной из первых европейских стран, где были узаконены браки между людьми одного пола. Согласно опросам, большинство жителей страны признает права геев.